Сегодня мы погружаемся в историю одного, очень удивительного и малоизвестного народа фуюйских кыргызов. Да, тема крайне интересная. Это такая небольшая группа людей, живут на северо-востоке Китая, представьте, в провинции Хэйлунцзян, но называют себя кыргызы. Угу. Как же они там оказались? Так далеко от основного, так сказать, ареала расселения кыргызов на Енисее, в Центральной Азии. Вот попробуем разобраться. У нас есть подробная статья Олджабая Каратаева. Да, это действительно, поразительный пример того, как малая группа может сохранить свою идентичность, свой язык, оказавшись в совершенно ином окружении, и сохранить на протяжении столетий. Статья, да, дает много зацепок. Хорошо, тогда давайте начнем. Кто они такие? Вот что нам известно? Значит, по данным на 2000 год, их было совсем немного, около 1500 человек. И живут они довольно компактно в уезде Фуюй. 1500, совсем крошечная группа. Да. Сами себя называют кыргыз, или есть варианты хэрэгез, тиртиз, а вот что любопытно, их соседи, монголы, называют их дарнайрат, то есть западные ойраты. Ойраты. Это уже как бы намекает на какую-то сложную историю перемещений, да? Возможно, связанную с монголами. Совершенно верно. И внешне они, согласно описаниям в статье, часто отличаются от соседей, маньчжуров, монголов, упоминается более светлая кожа, черты лица такие ближе к европеоидным. Даже про рыжие или светлокаштановые волосы говорят. Да, упоминается, что такое встречается. Это, конечно, отличает их от окружающих народов. Вот это да. Такие черты и так далеко от Енисея. Наверное, это как-то напрямую связано с их происхождением. И вот, собственно, главный вопрос, как они очутились в Маньчжурии. В статье, я так понимаю, две основные версии. Именно. Две гипотезы, и обе, надо сказать, погружают нас в очень бурные эпохи центральноазиатской истории. Так. Первая гипотеза связывает их появление там аж с XIII веком. Времена Монгольской империи. Ого. Да. Предполагается, что предки фуюйских кыргызов могли быть переселены в Маньчжурию во время таких междоусобных войн между потомками Чингисхана Хайду и Хубилаем, а енисейские кыргызы в этих конфликтах участвовали. Понятно. То есть, возможно, как часть каких-то военных переселений или как следствие конфликтов внутри этой огромной империи. А вторая версия? А вторая версия, и ее поддерживают, например, Кызласов, Худяков, относят их миграцию значительно позже, к 17-18 векам. А что тогда происходило? Это был очень-очень тяжелый период для енисейских кыргызов. Они оказались буквально зажаты между, с одной стороны, расширяющейся Россией, с другой — местными монгольскими ханствами, и еще джунгарское ханство набирало силу. Давление со всех сторон. Именно. И кульминацией стало насильственное переселение части кыргызов джунгарами в 1703 году. Их угнали в район Джунгарии. И вот есть предположение, что какая-то группа могла в итоге оказаться еще дальше на востоке, как раз в Маньчжурии. Угу. То есть либо это результат таких глобальных имперских процессов XIII века, либо вот эта более поздняя трагическая история выживания вынужденных миграций уже в XVIII веке. Обе версии звучат, как минимум, правдоподобно. Загадка остается. Да, вопрос открытый для исследователей. А какой была их традиционная жизнь там, в Маньчжурии? Изначально, как и их предки на Енисее, они были кочевниками, скотоводами. Лошади, коровы, овцы. Охотились тоже. Жили в юртах. Классика кочевой жизни. Да. Но, как отмечает автор статьи, где-то с середины XIX века, видимо, под влиянием соседей, да и обстоятельств, они начали понемногу переходить к земледелию и строить уже стационарные дома. Это, конечно, сильно повлияло на их культуру. Логично. Переход от кочевья к оседлости — это всегда очень большая трансформация. А что из старых традиций упоминается в источнике? Что-то сохранилось? Например, основой питания долгое время оставалось мясо молочное. Айран, курут — это такой сушеный творог. В одежде сохранялись традиционные халаты, такого свободного покроя. Зимой из овчины, а кто побогаче — из меха лисы. Угу. Упоминаются и музыкальные инструменты. Что интересно, они близки к тем, что есть у других саяно-алтайских народов, например, у хакасов. Скажем, струнный хомус и духовой инструмент хабрах, типа флейты. А социальная структура?
Сохранялась и родовая структура. В статье перечислено 6 родов: Тапхын, Табындыр, Чигдыр, Сандырдыр, Былтырды и еще Ортыр или Киргизтер. Поразительно. Сколько всего они смогли пронести через века изоляции. Просто удивительно. А когда о них вообще стало известно? Ну, скажем так, внешнему миру. Относительно недавно, на самом деле, такая широкая известность пришла только после 1945 года. После войны? Да, когда советские офицеры, кыргызы по национальности, участвовали в разгроме Квантунской армии там в Маньчжурии, и вот они случайно встретили людей, которые назвали себя кыргыз и говорили на очень похожем, понятном им языке. Могу себе представить их удивление. Найти своих за тысячи километров, где их совершенно не ожидали встретить. Вот именно. Это была настоящая сенсация. И уже с середины 20 века началось их научное изучение. Сначала китайскими учеными, потом советскими, позже российскими. И что показало изучение? Язык, например. Язык, да, его относят к тюркской группе, и он действительно очень близок к хакасскому и шорскому, то есть к языкам народов Южной Сибири, прямых потомков тех самых енисейских кыргызов. Значит, лингвистическая связь подтверждается. Абсолютно. И вот, несмотря на все исторические бури, там была еще земельная реформа в Китае в 1948 году, которая их окончательно, можно сказать, подтолкнула к земледелию, несмотря на все это, они сохранили свое этническое самосознание. И язык. Хотя они наверняка говорят и по-китайски. Конечно. Они билингвы. Все говорят по-китайски, многие знают и монгольский, но свой язык сохранили. Получается, что фуюйские кыргызы — это такой живой осколок древнего мира енисейских кыргызов. Каким-то чудом сохранившийся в Маньчжурии, они прошли через века, адаптировались к совершенно новым условиям, но не растворились. Сохранили язык, культуру, память о своем происхождении, хотя вот точные детали этого происхождения — это все еще предмет для изучения. Именно так. И это, знаете, подводит нас к такому вопросу. Для размышления. Как такой маленькой общине, всего 1500 человек, вот как им удалось не исчезнуть, не ассимилироваться полностью за столетия жизни в окружении гораздо более многочисленных народов с другими языками, другими культурами? Да, действительно. В чем секрет? Какие социальные механизмы, какие элементы их собственной культуры оказались вот этим ключом к поразительной стойкости? Это ведь история не только о прошлом. Это история о невероятной силе культурной памяти и об адаптивности человека.